Всем привет! Вы опять у печенька Иванова Сергея Ивановича. В этот раз я делаю вот в Москве, это метро Баррикадное, как видите, знакомые места. На 25 этаже здесь у нас будет монтированный камин. Это второй этаж этой квартиры. Здесь стоит, скорее всего, газовый камин. Вот, а мой камин находится на первом этаже. Пройдемся по дому. Что мы тут видим? Маячки уже, санузел сделан. Здесь спортивный, скорее всего, кабинет. Такая кухня. Это санузел. Уже частично работа сделана. Такой красивый вид из окна. Здесь мы находимся на первом этаже. Там дальше кухня. Это наш камин. Этот камин, он использовался 20 лет. Использовался. Внутри стояла топка. Ну, так сказать, использовался. То есть им не пользовались. Потому что сама топка, она была самопальная. Вот, и труба, она выходила сразу сверху. То есть он подымливал. Видно, что здесь черные места. Ну и также внутри все черное. Здесь у нас будет топка, так как сложно найти топку гильотиновую можно поставить, но вариант открытия полностью весь портал решили убрать вот эту коричневую часть, и здесь будет стоять одностворчатая дверь на изготовление со стеклом. Дымоход здесь, конечно, слабенький, диаметр 180, уже встроенный. Для этого я сделал колокол. Я вам покажу, как он выглядит, металлический. И внутренний портал будет сделан из кирпича. Так, конечно, пришлось нам все это наготовить и сделать смесь. Взяли силикат, кальций и минерит на короб. Сделали такой дымосборник. Заказали. Вот. Также переход с 250 на дымосборник. Кирпич, пропилку, фольга, профиля. Да, здесь даже припарковаться негде, но для нас тут уделили местечко. Я думаю, что вот как раз мы на 25 этаже там и работаем. Так что приступаем. Сейчас пойду переоденусь и будем таскать все, что надо. Проверяем тягу. Все работает. Закрыли короб. Здесь металлический короб. Закрыли его утеплителем и фольгой. То есть вот такой серый утеплитель базальтовый и фольгой. Сделали короб. Портал из шамотного кирпича. А внутри у нас металлический короб. Дым идет. Трубу. Продолжили работу. Сегодня мы закрыли короб на силикат кальцием, суперизол плиты.
И также поверхностная часть, это идет минерит для штукатурки. Здесь в дальнейшем будет собираться короб. Это работа не моя, это уже мастера тут местные свои будут устанавливать дровные камеры. Я покрасил портал черной краской жаростойкой. Вот такой вид. Если кому что интересно или решить проблемный вопрос, я всегда готов вам помочь. С вами был Печник Иванов Сергей Иванович. До новых встреч!